Вопрос. Трагедия в Ингушетии с колонной военных. Очевидно, что это выводит конфликт уже на новый уровень. И мы часто говорим, что военные там делают свое дело, но очевидно, что военные не могут воевать в тылу. Они воюют на фронте. Ну, я не знаю, где находится тыл и фронт сейчас в связи вот с этим событием. Но я хотел просто вот... Вы обвинили, собственно, власти Ингушетии в этой трагедии. Более того, вы сказали, что, по вашей информации, боевики проходят лечение в официальных резиденциях президента Ингушетии. Почему про это не знает МВД? Почему, так сказать, не предпринимаются никакие меры? Я бы так сказал. Меня только что услышали. Я об этом говорил еще несколько месяцев назад. Говорил громогласно, говорил именно и на самом высоком уровне. Единственное, я не смог это доложить и довести до президента России, а все остальные об этом практически знали. Я говорил, что территория Ингушетии и власти Ингушетии, по сути, покровительствуют тем боевикам, террористам и сепаратистам, которых мы не успели додавить в Чеченской Республике, которые ускользнули из-под наших рук. Мы показывали явно и прямо, где они лечатся. Они лечатся в официальных государственных структурах, они находятся под прикрытием, я готов ответить за эти слова, под прикрытием именно официальных государственных структур. Я могу более того сказать, что ингушская милиция, нашу милицию называют предателями. Я могу более того пояснить, что с удостоверением, скажем, СНБ Ичкерии, Масхадова и Дудаева сегодня в Ингушетии без остановки можно проехать любой участок дороги с любым вооружением и провести с собой сколько угодно людей. Но стоит там появиться, скажем, сегодняшней законной чеченской милиции, то тут же начинаются вопросы, где командировочное удостоверение, почему вы здесь появились. Значит, их начинают задерживать и так далее. Я бил тревогу очень Вы Путину это сказали все? Я еще не дошел до Путина, но я думаю, что при нашей встрече будет и по этому вопросу на стол ему ляжет подробная справка. Будем ждать. Успею задать еще один вопрос.